Здравствуйте, ребята! Осень вступила в свои права, и сегодня мы вместе с вами поговорим об этом прекрасном времени года. Осень совсем не похожа на лето. В яркие краски она разодета. В золото, пурпур, зелень, багрянец. Листьев кругом нескончаемый танец. Ветер проказит и дождь моросит. Солнышко спряталось и не блестит. Яркая, броская осень прекрасна. Буйством цветов, сочетанием красок. Для нас всех осень – это лишь время года, которое приходит на смену лету. А для наших далеких предков встреча осени была очень важна. Они отмечали особенный праздник, который назывался Осенины. Это встреча осени. Праздник Осенины на Руси справляли трижды – 14, 21 и 27 сентября. Первые Осенины – 14 сентября. В далекое время наступало бабье лето. Погода была теплой, отмечали веселые шумные свадьбы, молодожены переселялись в новые дома. С этого времени начинались засидки, то есть работали в избах при свечах. Девушки и женщины собирались небольшими компаниями, ткали, пряли, вязали, пели песни. 21 сентября – день особый, день осеннего равноденствия. День и ночь сравнялись по часам. Праздновали оспожинки, праздник щедрого урожая. Считали, что именно с этого дня лето кончилось и осень вступила в свои права. Мы же с вами считаем, что осень начинается 1 сентября, а наши предки считали, что осень начинается с 21 сентября. К этому времени весь урожай был собран, и праздник оспожинки мог длиться целую неделю. Отмечали его хождением друг к другу в гости, широким хлебопосольством, пекли пироги, готовили разные щедрые угощения, а внуки могли у любимых бабушек и дедушек оставаться целую неделю. 27 сентября, 3 осенины, начиналась важная работа – рубка и засолка капусты. В эти дни дворы крестьян были завалены грудами кочанов капусты. Эту работу выполняли в избах, причем солили в огромных деревянных бочках. Квасили тоже в них. Все приметы этого времени были связаны у крестьян со словом «двигаться». Птица в полет двинулась, то есть улетели птицы на юг. Хлеб с поля на гумно движется, то есть хлеб убрали и сложили в амбары. Таким образом, осенины были важным праздником для наших предков на Руси. Но мы видим, как их и наши представления об осени не похожи. Например, мы с вами представляем осень как прекрасную девушку в разноцветном ярком платье с венком из осенних листьев и ягод на голове. Однако совсем по-иному на Руси изображали осень. Предки считали, что это сухонький маленький мужичонка с тремя глазами, косматыми волосами, который после уборки урожая ходит, бродит по полям и проверяет, все ли хорошо убрано. Нерадивых, ленивых, нетрудолюбивых людей он сильно наказывал. Даже три осенних месяца – сентябрь, октябрь, ноябрь – раньше называли совсем по-другому. Сентябрь наши предки называли хмурий и ревун, потому что небо хмурое, ветер ревет, как зверь. Октябрь – листопад, грязник и позимник. Листопад, потому что листья опадают, деревья сбрасывают листву. Грязник, потому что всюду грязь, лужи. Еще говорили наши предки, октябрь ни колеса, ни полоза не любит. Трудно в это время ехать на телеге, практически невозможно. Дороги все размыты, всюду грязно, всюду лужи. И позимник его называли, потому что были первые заморозки, предвестники зимних холодов. Ноябрь предки кликали полуземник. В ноябре осень с зимой борется, а осень никак уходить не хочет. Поэтому ноябрь может быть очень холодным, студеным, как настоящий зимний месяц, а может быть ненастным, дождливым, как обычный осенний месяц. Все зависело от погоды. Я думаю, что все мы, ребята, очень-очень любим прекрасное время года осень, потому что на огородах, на дачах, в садах поспевают овощи и фрукты, а в лесу полным-полно грибов.
Осень щедрая на подарки тем, кто упорно трудился, не ленился летом. Давайте вместе с вами сейчас красавицу осень покликаем, как делали наши далекие предки, и скажем: «Осень, осень, милости просим! Осень, осень, милости просим! Осень, осень, милости просим!» И осень придет к нам всем яркими красками, щедрыми дарами и поделится с нами со всеми. Спасибо за внимание. Хороша, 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 осень ходит не спеша. Есть у осени наряд золотой, золотой, удивляет всех подряд осень красотой. Осень, милая, шуши листьями вокруг, провожать не спеши журавлей на юг. Осень, милая, шуши листьями вокруг, провожать не спеши журавлей на юг. Осень долго не грустит, не грустит, не грустит, даже если снег летит, снег с дождем летит. Мокрым стал ее наряд, стал он тоньше, чем был, все равно огнем горят ягоды. Осень, милая, шурши листьями вокруг, провожать не спеши журавлей на юг. Осень, милая, шурши листьями вокруг, провожать не спеши журавлей на юг.